Всех приветствую на своем канале. Мы с вами сегодня погадаем на чае. Самое интересное гадание на чае, самое правдивое, именно по моему мнению. И сегодня бы хотел бы с вами посмотреть такой вопрос. Стучит, гремит, на пороге стоит. С чем вы столкнетесь, что вас будет окружать в самое ближайшее время, самые ближайшие часы, дни. В общем, посмотрим самую важную информацию, о чем необходимо для вас сегодня услышать. И, конечно же, не забывайте о том, что это общая информация. С кем-то вообще может и не отыграться. Итак, относитесь, пожалуйста, адекватно, а я тогда начинаю. В самые ближайшие часы, возможно, у кого-то ожидается встреча. Встреча, вы еще один человек. Эта встреча не какая-то там спонтанная, неожиданная, лоб в лоб, да? Это встреча запланированная. Скорее всего, вы по недавнему прошлому, то есть могли пару дней назад с кем-то договариваться, встретиться, обсудить что-то очень важное. Возможно, это важный вопрос заключается от каких-то денег, какой-то помощи финансовой, возможно, либо же вот конкретно у кого-то с работой. Я вижу, что встреча будет очень светлой, очень позитивной для вас. Вот в этой встрече вы получаете как некую надежду именно на то, что все сейчас наладится, все будет обязательно хорошо. Вот. У кого-то, кстати, эта встреча может быть с человеком, кто приблизительно вашего возраста. Так, хорошо. Также у кого-то идет разрыв какой-то паузы. Вы, возможно, с кем-то захотите возобновить общение какое-то, может быть, как переписку какую-то, например. Вот, потому что здесь действительно у кого-то могла быть пауза. Много различных бывает причин, почему вы там перестали с кем-то общаться и так далее. Но здесь я вижу, что пауза заканчивается, и вы выходите с кем-то на связь. Так, следующий момент. Наконец-таки у кого-то высыхают слезы. Наконец-таки здесь какие-то переживания, они отошли в сторону. Почувствуете, возможно, какую-то радость душевную, и настроение улучшится. Такое впечатление, что сейчас будет в вашей жизни происходить больше позитивных моментов, больше радостных событий. Также идут какие-то радостные разговоры, возможно, именно с теми людьми, с кем вы чуть ли не каждый день общаетесь, да? Что-то вам хорошее скажут. Возможно, вам даже какую-то новость озвучат, потому что вы здесь будете рады за другого человека. Также смотрите, здесь у кого-то из вас в самое ближайшее время какая-то информация поступит. Информация как с казенного дома, скорее всего. Вот именно информация будет относительно вас, конкретно вас. Что-то важное, что-то срочное из казенного дома. Но это вот в самые ближайшие часы у кого-то. Так, следующий момент. Смотрите, у кого-то из вас идут как некие фантазии, мечты, как планы. Возможно, в ближайшее время вы будете очень много фантазировать, очень много будете мечтать. Возможно, опять же, да, будете надеяться на что-то. Может быть, новые планы какие-то будете выстраивать. И знаете, что они у вас осуществятся. То, что вы сейчас будете держать в сердце, вот в голове, очень быстро у вас это получится реализовать. Поэтому смело здесь мечтайте, планируйте, вот все получится. Как будто бы сейчас самое время для себя заполучить то, что, по вашему мнению, было недавно невозможно. Но сейчас это идет в ваши руки. Поэтому смело здесь планируйте, мечтайте. В ближайшее время идет... Ну, давайте так. Здесь очень интересная ситуация, потому что очень много пыли. Такое впечатление, что пыль. Может быть, у вас какая-то есть аллергия на пыль, да? Возможно, кто-то будет легкие чистить, либо необходимо проверить легкие. Очень много пыли, очень много какой-то грязи. Но также здесь идет предупреждение, если вы, например, человек, который курит, да, скорее всего, здесь легкие могут дать о себе знать. Здесь идет какая-то проблема с легкими, что ли, либо аллергия какая-то на пыль, на грязь. Очень интересно. Также смотрите, у кого-то здесь очень интересный момент, внезапная, как смена погоды, но идет именно снег, очень много снега, холод. Я понимаю, что у меня все смотрят, да, совершенно разные точки мира, поэтому у кого-то есть снег, у кого-то нет, но здесь, что самое интересное, наверное, подойдет больше для тех, где практически снега, ну, не бывает, да, то есть здесь у кого-то действительно может быть как некий гололед, вот здесь больше идет как предупреждение, осторожно, гололед и резкий как холод, резкий как смена климата идет здесь.
У кого-то, кстати, также это может быть подсказка, то, что кто-то из вас может поменять, например, страну. Из холодной страны переехать в теплую, а у кого-то, например, из теплой страны в холодную, да, то есть здесь идет как смена климата, и это прям очень сильно вам почувствуется у кого-то из вас. Так, смотрите-ка, у кого-то идет половинка разбитого сердца. Здесь такое впечатление, что на пороге у вас, я не говорю, что у всех, у некоторых из вас, возможно, может быть столкновение с прошлым партнером, возможно, кто-то захочет с вами вспомнить какие-то былые времена, прошлое, с кем вы были там в любовных отношениях. Это именно тот человек, кто вам разбил сердце. Это не потому, что там, знаете, мы не подходим друг к другу, там какая-то бытовуха, да, и мы там разбежались, мы не понимаем друг друга. Нет, это конкретно вам человек разбил сердце. Объясню чем. Либо измена, либо его агрессия. Вот и все. То есть, действительно, либо здесь человек поднимал на вас руку, либо этот человек вам мог изменить. То есть, вот с этим человеком вы можете где-то столкнуться, он может дать о себе знать, начать вспоминать какие-то былые прошлые времена. У кого-то такой момент. У кого-то идут какие легкие деньги, то есть это те деньги, над которыми вы особо и не трудитесь. Может быть, это какие-то премии, какие-то выигрыши, может быть, это какие-то чаевые для кого-то, да. Вот. И также еще идут к вам деньги, прям тяжело работали, и вы их получаете. Может быть, это зарплата у кого-то в ближайшее время, да. У кого-то какие-то выплаты, возможно. То есть здесь идет как две прибыли. Одни легкие деньги, а другие прям через труд их заработали. Машина обрисовалась, светлая машина. У кого-то из вас в ближайшие часы, в ближайшие дни очень много будет решаться вопросов с машиной. Ну, я не знаю, у кого-то купля машины, у кого-то продажи, у кого-то там техосмотр необходимо будет пройти, да, какие-то документы в порядок привести именно вот относительно машины. Может быть, также кто-то к вам на машине приедет, и у вас состоится, например, дорога в одну сторону и обратно. Может быть, вы будете кого-то отвозить, не знаю, там, аэропорт, вокзал и так далее, да, вот. Либо, может быть, вас даже отвезут куда-то. То есть здесь четко вижу, вот в ближайшее время, особенно на пороге уже, вот-вот, да, вопрос будет связан с машиной. То есть здесь все хорошо для вас решится, и, возможно, даже как-то все быстро. Какие-то дела быстро не разрешатся. Так, ну давайте смотрим дальше. По прошлому. По прошлому деньги, большая крупная прибыль. У кого-то даже могла быть как некое везение, удача в плане денег. Может быть, вы действительно по прошлому что-то могли выиграть. Также здесь везение могло заключаться как-то с легкостью, могли избежать какого-то конфликта. Также смотрите, у кого-то из вас по прошлому, то есть это могло быть вчера, позавчера, неделю назад, очень много эмоций было, много было эмоций. Но здесь такие эмоции, как вам сказать, не то чтобы приятные, да, могли эмоционировать, что-то громко говорить, чему-то вы были недовольны, могли проявлять свое недовольство. Но это как-то с вами связано. Может быть, у вас что-то произошло по прошлому, да, чем вы могли возмущаться, с чем-то не соглашаться. Очень много эмоций испытали, особенно по недавнему прошлому. У кого-то в прямом смысле, вижу, могли упасть, да, вот в прямом смысле, подскользнуться, зацепиться, упасть. Поэтому много эмоций. Как это так, да? Вот какая-то здесь такая непредвиденная ситуация могла быть именно по прошлому. Так, что у нас еще? Да, у кого-то по прошлому также вижу, могла быть ситуация. Вы могли, например, отправляясь на какое-то свидание, на какую-то встречу с противоположным полом, вы, например, пока отправлялись, думали, что ничего не получится, либо, наверное, вас как-то человек разочарует, либо как-то свидание, встреча пройдет не очень хорошо, а здесь наоборот. Отправляясь с мыслями туда, вы могли отправляться именно с негативными мыслями. После какой-то встречи, свидания вы прям были как эмоциями переполнены. И именно эти эмоции были хорошие и позитивные для вас. Возможно, даже все получилось намного лучше, чем вы, например, ожидали этого. Знаете, как будто бы в суете куда-то будете спешить. Вот как-то неожиданно. Вот все как-то было спокойно, да, например, сидели вы там дома, телевизор смотрели, либо готовили. Звонок, либо СМС, вы сразу куда-то мчитесь, причем в самые ближайшие часы. Прям как ракетой куда-то. Смотрите, здесь я увидела на дне чашечки дом. Ну, вообще дом чаще всего это очень положительный у нас символ, который говорит именно о стабильности, о надежности, то, что вы будете под какой-то защитой. Возможно, действительно, если
К примеру, если у вас сейчас есть какие-то вопросы относительно вашего жилья, квартиры, дома, какой-то недвижимости, да, скорее всего, вам помогут решить вот именно вопрос, что касается вашего дома. Будет поддержка, будет защита. Может быть, вы, к примеру, сейчас меня смотрите, у вас открылся вопрос наследства, либо каких-то ценных бумаг и так далее. Я вижу, что будет человек, который будет отстаивать ваши права, и все сложится благополучно именно для вас. Также особо благоприятный знак – это на деньги, отношения и семью. Если вы, например, сейчас переживаете о том, что у вас нет денег, не хватает денег, деньги будут, опять же, вам может в этом помочь, да, кто-то советом, кто-то вам может помочь работу найти, устроиться куда-то, кто-то вас где-то посоветует, если для вас открыт вопрос, например, работы, да, если вы куда-то хотите устроиться, либо ищете работу, вам помогут. Также смотрите, для тех, у кого есть отношения, будьте готовы к тому, что ваши отношения переходят на совершенно новый уровень, на более серьезный уровень. Скорее всего, здесь даже будет предложение от вашего любимого человека съехаться вместе, либо поменять место жительства. Я вижу, что дом светлый, все будет хорошо. В принципе, там, куда вы отправитесь, вы будете счастливы. У кого-то идет момент, то, что придется поменять свою жизнь кардинально, потому что здесь у кого-то из вас ваш любимый человек будет предлагать уехать за границу. Если вы решитесь, да, на это, вы будете счастливы. У вас начнется более комфортная, спокойная жизнь с вашим любимым человеком. Так, ну и для тех, конечно, если вы никуда не собираетесь уезжать, и, в принципе, вы, может быть, проживаете с семьей, я вижу, что отношения и ваша связь с вашими родными и близкими будет лишь усиливаться. Идет поддержка со стороны ваших родных и близких. И, возможно, даже у кого-то торжество ожидается в семье. Что-то здесь вы узнаете, получите, новость, уведомление, событие грандиозное. Может быть, кто-то что-то сдал, получилось что-то создать. В общем, кто-то, может быть, что-то начал, да, там работать над чем-то новым. Я вижу, что будет счастье, процветание, успех в вашем доме. Так, смотрите, маленькая черепашка лезет наверх. Да, смотрите, медленно, но уверенно вы подниметесь на гору. Если вы, например, сейчас работаете, не покладая рук, например, и думаете, ну все, мои силы точно напрасны, это не мое и так далее. Никогда не опускайте руки. Доведите дело до конца. Возможно, вы человек, который... Ну, знаете, как человек идей, человек, может быть, даже творческий, вы постоянно что-то можете придумать. И знаете, как... Одно начинаете, доходите до половины, а потом не видите какого-то результата, вы можете сразу бросать что-то. Этого ни в коем случае делать нельзя, потому что вы никогда ничего не добьетесь. Да? Вы человек, который должен, в принципе, жить в достатке. Вы человек, который должен крепко стоять на ногах, и это в том случае, если вы будете доводить дело до конца. Если вы даже изначально не видите результата, идите до конца, и тогда вы увидите, к чему вы придете. А здесь будет и рост, здесь будет... Ситуация, как вы будете на этой горе стоять, да, вы как будто бы сможете преодолеть, может быть, именно себя в первую очередь, да, может быть, вы человек, которому не хватает уверенности в себе. Я вижу, что вы здесь в ближайшее время, если вы послушаете, да, то, что я вам говорю, то вы добьетесь значительного роста. И вы увидите, насколько вы можете жить намного лучше и быть в себе уверенным. Так. Итак, смотрите, здесь я увидела образ кенгуру. Ну, о чем это говорит? В принципе, этот знак больше как предупреждает то, что вам необходимо вот в ближайшее время тщательно присмотреться, быть более внимательными к вашему близкому окружению. Возможно, здесь даже идет речь именно о ваших близких друзьях, может быть, даже о лучших друзьях. И кто-то может попытаться вам навредить, посоветовать что-то вредное, направить вас на какой-то неверный путь, где по итогу пострадаете вы. То есть здесь явно есть тот, кто не желает вам добра. И здесь вот почему-то больше всего идет акцент друзья, либо ваши лучшие друзья. Поэтому присмотритесь, постарайтесь проанализировать очень тщательно, кто вас окружает, что между вами происходит, да, и, может быть, стоит закрыться от некоторых людей, потому что здесь есть человек, который действительно завидует другим, да, и завидует именно как черной завистью. Вот. И также идет как предупреждение, что у вас могут быть какие-то трудности на вашем пути, вам необходимо будет взять себя в руки
и противостоять этим трудностям, преградам, препятствиям. У вас все получится. Возможно, сейчас идет именно как внутренняя прокачка именно вас, о чем я и говорила. Вы должны быть в себе более уверенными, не бояться трудностей, не стараться как-то обойти их, избежать, либо отложить на потом. Перед вами встанет как преграда, да, и необходимо будет самостоятельно решить. Вот, поэтому здесь я вижу, что да, будут попытки вас остановить от вашей цели, возможно, от ваших планов, но вы здесь не должны давать заднюю, вы должны идти напролом вперед. Вы должны себя проявить, вы должны быть уверены в себе. Вот, и тогда я вижу, что вам какие-то преграды, они станут какими-то маленькими такими проблемами, но вы сможете обязательно их решить. Вот такая у меня сегодня чашечка получилась. Я всем желаю счастья, добра, только добрых, хороших событий всем в вашем доме и вашей жизни. Всем пока-пока.